Свято є невід'ємною частиною, може навіть найкращою частиною культури людства. час, слово оригінальній особистості, Як сказав Віктор Степанович, ще й нашому улюбленому колезі Іваном Андрійовичу. Вічук. Звичайно, між поняттям свято і праздник є певні відмінності. Вони не суттєві, але словообразник означає проводити разно певні дні у певному циклі, для того, щоб можна було компенсувати фізичні витрати людини під час роботи, під час діяльності. І, відповідно, не регламентується цей час, коли людина проводить його праздник. Уподобання в їжі в цей день чи в ці дні, людина може змінити свій розпорядок дня. І, зрозуміло, е, тут вона е, поповнює свої сили, віддається власним діям і може зайнятися своєю персоною. Ключовим моментом свята є, звичайно, сакральний аспект, який пов'язується із е, божественним циклом народжень, змін і так далі. Людина, яка Є у звичайному світі на такому регламентованому повсякденні, вона намагається пов'язати цю регламентованість із божественними сутностями. Тому у свідомості міфологічні свято в цьому аспекті як і обряди і ритуали пов'язані із вшануванням Божественних сутностей. Людина не відділяє себе від. божества, она, святкуючи э, божественную сутность, э, уособляет себя с этим Богом, а Бог, святая, в свою очередь, уособляется в людей. Если мы начинаем со свята любого, профессионального, единого, народного, общего, все-таки вот основные критерии. Чем, вообще говоря, отличается свято от веселой покойки? Поводом. Святое покой. Вшанування богів, вшанування героїв і вшанування тих чи інших звичай цього етнічного, чи племінного чи народного об'єднання, якому воно посвячується. Якщо цього немає, то свято перетворюється в звичайне видовище і звичайний причинок із використанням да, стимуляторів. Mm -hmm. Мені кажеться, це для вас праздники, які підв'язані до то теті, це просто... Условний рефлекс, як у папаській собаки. Приближається новий год, всі не сідають потік у вас блюдні і входів, тому що воспоминання тобто сюди знає. А нічого такого сакрального самої даті наступлення дати. Мовить про те, що якщо ми відновимо своїй свідомості оці відчуття, а вони нас є. Тому що людина живе за природним циклом, тому їй потрібен відпочинок. би ви не були технічно зброї, і якби механізм власне випереджав і не задавав риб, людина змушується раніше, чим ця машина, тому що вона не запрограмована цей риб. Тому свято це є запрограмований відпочинок і набуття на, на повноти е, того, що ми накопичили до цих опір, і ввинування цієї повноти на інших або на зону. Якщо це є, то це є свято. Якщо цього немає, то звичайно ми е, можемо говорити про відпочинок. Але він потрібен. Тому що ті, якщо в між психології, ті дні, які ми не змогли відновити свою дію після 8 чи 6 годин роботи за допомогою суботи неділі, за допомогою державного свята, то свята все-таки можуть допомогти людині відновити гармонію тілесну, психологічну і духовну у своїй особистості. Для суспільства. І Тут ще і інші чи можна розглядати цінності спробу інтеграції святом свята, свята інтеграція суспільства. Символічний аспект святкування він завжди несе для певного народу цінності, тому чи певної групи, яка святкує, тому що цінності формуються за рахунок не тільки уявних перемог чи поразок. Цього етносу, але вони формуються за рахунок його і реальних перемог і, відповідно, вшанування цього дня, цього героя, цієї події або цієї дати, несе ціни з одного боку, з іншого боку, всі свята так чи інакше пов'язані із ритмом всесвіту і періодичністю. меня в пути застала тьма. Осенний ветер, колки, снег, Закрылись на плохо дома, И я не мог найти ночлег. Но, к счастью, девушка одна Со мной встретилась в пути И предложила мне она войти. Я низко поклонился ей, То, что спасла меня в метель, Учтиво поклонился ей И попросил послать постель. Она тончайшим полотном Укрыла скромную кровать И, угостив меня вином, мне пожелал сладко спать. И так как очень было жаль Мне отпустить ее в пути, Я попросил ее, нельзя Еще подушку принести. Она подушку принесла Под изголовьем мое, И так она была мила, крепко помнил я ее. О, нежный шелк ее волос Так заливался, словно хмель. Она была душистей роз, Так что стелила мне постель. А грудь ее была пила, Как будто сонная зима. Своим дыханием довела Холма. Она не спорила со мной, Не открывала милых глаз, И между мной и стеной. Она уснула в поздний час, Проснувшись в ярком свете дня, В подругу я влюбился в сказала мне моя любовь. Целуя веки влажных глаз, И локон вьющийся, как хмель, Сказал я много, много раз, Ты будешь мне стереть постель. Мелькают дни, бегут года, Цветут сады, цветет метель, Но не забуду никогда, Рику, рику. Праздник имеет большое значение для идентификации религиозной, национальной, государственной. И вот, может быть, некоторые праздники создаются специально для того, чтобы люди идентифицировали себя с религией, с государством или какой-то нацией. Вот это политики идентичности государственной праздники имеют большое значение. Еще один момент. Праздники имеют большое значение в политике памяти. И часто праздники именно в память чего-то. И когда мы, или государство, или народ в целом хочет запомнить в своей коллективной памяти какое-то событие, то учреждается вот праздник. Вот эти два момента, они соединяются между собой политика идентичности, политика памяти, воплощенная в праздники, и это придает празднику такое добавочное социальное какое-то коллективное значение. А кроме этого есть еще совершенно верно, вот володя говорил, праздник личный, и этот праздник он не менее значим, чем для для народа, но это вот в судьбе каждого человека, какие-то есть праздники, и он в своей жизни отмечает праздниками, личными праздниками, вот траекторию своей жизни. Ну, вообще, конечно, в названии темы, темы заявлены сегодня, каждый, каждое слово, там вопрос. Ну, что такое, что свято, да? Какие критерии есть? Вот с какого момента это свято, а с какого момента уже не свято? А привычка, или дурная привычка, или там навязанная. Феномен, феномен или не феномен. Вот если говорить о сегодняшнем дне свято Святого Николая, да? все это поздравляют с этим праздником, то вот религийное свято становится как культурный феномен. Да? То есть религийное свято стало общенародным праздником. И многие люди неверующие отмечают святого Николая, все дети уже ждут святого Николая, потому что будут подарки. Стало уже такой народной традицией, это действительно как культурный феномен. Или феномен на разных языках, разных да? да. вот. Есть в связи вообще, в любом празднике заложен, э, вот это говорят медики, физиологи, психологи, завязан вот этот медико такой физиологический аспект. Потому что э, что такое праздник? Праздник это расслабление после напряжения. Вот как в спорте, да, не может спортсмен очень долго бежать или что-то какие-то другие упражнения тяжелые выполнять, чтобы это должно чередоваться с расслаблением. Вот праздник и рассматривают медики, с точки зрения физиологии человека и общества в целом, как периоды расслабления после какой-то длительной, рутинной, напряженной работы. И это тоже становится таким, такой способ релаксации и приведения в более-менее спокойное русло. Это снятие и социального напряжения, кстати. Как если вы заметили, да, напряженная, напряженная, военная обстановка, там где-то эволюционная ситуация, потом праздник, и просто и... ну давайте два дня не будем стрелять, да? Когда не мил, бывает белый свет, и что-то, но никак не удается, ты улыбнулся, и тебе в ответ своей улыбкой кто-то Улыбка – это зеркало твое. И если станет грустно от чего-то, дари улыбку. Не забудь, что кто-то влюбиться может именно в нее. Где нет праздников? Вот проблема. Ответ, ну, мой ответ следующий. Это в раю, у ангела нет праздников. Я сначала думал, и, и нет и в аду, но ну, там праздники должны быть, потому что, если новая порция поступает товара или этого, да ну, то учились. там. И второе, второе место, вот тут Александр Владимирович угу. правильно сказал, или он думает, что правильно, что праздники это когда отдыхают, там и и прочее остальное. Ну, во-первых, такие праздники были, трудовые будни, праздники у нас. Вот. А во-вторых, при коммунизме, я помню, когда-то в 78 году у вас, в 78-м году создали, да, я работал да, да, в Горном да. институте, и мы, ну, тогда еще, так сказать, еще пока верили там, мечтали или размышляли, на семинаре по философии в одной группе мы подняли вопрос, будут ли при коммунизме праздники. Это Потрясающий был. Вот, одни говорят, что не будет, потому что нет чем будет отыгрывать. Праздник, да? А другие, да, говорят, вот так что два места, мне кажется, может быть еще в раю, то есть среди гангелов и при коммунизме. Не будет праздника. Что вот, если говорить о критериях праздника, в отличие от всего остального почтенного собрания, то соответствующая атрибутика присутствует. То есть какая-то хореография, да, какое-то музыкальное сопровождение, то есть то, что делает это мероприятие э -э именно вот праздник. Потому что вот все ведомственные праздники, они на этой не имеют. Ну как? <регулирование> подавание прерывы между повседневностью и культурой. Все подавание прерывы бывает как раз и в свободе, в свободе, прояви свобода. Тому що чи то в чи то в Сатурналі, чи то те, що ми бачили, чи прояв свободної свобода людей, людини, свободної енергії людини. Ми дивилися, сміялись, раділи. І це прояв Іван Дивіць чудово казав на культурі, це прояв радості. Дякуємо свого поету. Пусть елка на огнями пистает, Пусть радости смертно наш звучит, не смолкает, И пусть будет радостным весь Новый голод. Уж очень мы все симпатичный народ. Пой, играй, шали, шути, Сыпь цветное конфетти, Лучше нашего филклуба В целом мире не найти. Завжди в нашому житті, не зважаючи ні на що, нехай буде у нас бажання творити це свято, дарувати ближньому це свято. Нехай щастить вам в Новому році. Слідкуйте за оголошеннями, філософський клуб продовжує роботу над наступними нашими зустрічами. На все добре, щастивого, року.